Не знаю, в каком лесу надо жить, чтобы не знать про скибиди-туалет. Это тот изначально гигантский мем про головы, которые вылезают из сральников и поют, а затем целый сериал, где гигантские милитаризированные туалетотелые головы противостоят камероголовым людям. Я не готов глубже окунаться в этот унитазный лор. Негоже уважающему себя джентльмену тратить последние 3 клетки мозга на анализ скибиди-туалета. Ну и тебя мне жаль. Суть в том, что это прям огромный феномен, обосраться лярда просмотровый. И настолько огромный, что про него знает Майкл Бэй, режиссер Армагеддона, Перл-Харбора и миллиарда фильмов про трансформеров. Бамблби, трансформируйся, на работу надо. Ай, красава. И не просто знает, а ведет переговоры о создании фильма по вселенной Скибиди. Да, такой вот мир, который мы заслужили. Мы сами виноваты в том, что это происходит. Но если так вообще прикинуть, то логично: роботы, взрывы, отсутствие сюжета. Ну как бы кто это может делать, как не Майкл Бэй? Если ты фанат скибиди-туалета, то, во-первых, очень приятно, что мама показывает тебе канал своего любимого блогера. Во-вторых, не переживай, Алексей Герасимов, создатель оригинала, у себя в Дискорде обозначил четко, что он будет принимать участие во всех важных решениях по поводу этого фильма. Так что те, кто окунулся в унитазный лор по уши, в безопасности. Если в главной роли будет Райан Гослинг, я даже гляну, что они там сняли. Вот, Алексей, Лешенька, это вот то самое важное решение, в котором ты можешь принять участие. Уговори их на Гослинга. Ну, а пока ты решаешь там вопросики, я, пожалуй, начну. Новостной блок от Давыдова, субъектив со стереотипами, только личное мнение Давыдова сам принимает. Примерно год назад вышли Оппенгеймер с Барби и подарили миру одну из самых кассовых релизных недель в истории. Впоследствии один фильм собрал кучу Оскаров, а второй задел, как оказалось, реально волнующие общество темы и вызвал сильный резонанс. В том числе семьи раскалывались. Но я хочу поговорить о менее деструктивной и даже полезной особенности фильма «Барби». Есть такая штука, называется эффект Анджелины Джоли. После того, как она рассказала, что у нее рак груди, в США количество записей на диагностику выросло на 64%. Ну а в «Барби» последняя сцена, которая символизирует полное перевоплощение из пластмассовой игрушки в живую женщину, главной героини, это запись к гинекологу. А насколько она увеличила интерес людей к гинекологии? Решили выяснить исследователи из Гарвардской медицинской школы и выяснили. Они собрали результаты по 6 запросам из крупнейших поисковых систем и сравнили их. Запросы «гинеколог», «что такое гинеколог» и «записаться к гинекологу» были выбраны, чтобы оценить влияние фильма, а «доктор», «записаться к доктору» и «женское здоровье» в качестве контрольных. Ну, вот что получилось. На несколько недель с момента выхода фильма поиск гинеколога вырос на 51%, а объяснение, что такое гинеколог, на 151%. Правда, записи к врачу для людей с вагинами не увеличились. Ну что ж, хорошо, что так много людей теперь знают о такой области медицины. Видимо, раньше не знали. Рад за них. Я из фильма вынес только то, что мне почему-то должны нравиться кони и фильм «Крестный отец». Надеюсь, новостной блок для тебя как бы полезный, толкает к новым открытиям, жажде знаний и напоминает следить за своим психическим здоровьем. Я серьезно, вот прямо тут сейчас в описании есть ссылка на Ясно, проверенный временем сервис онлайн-психотерапии. Более 4000 тщательно отобранных психологов с 2017 года провели там миллионы сессий. И по статистике 81% людей почувствовали результат уже после 5-й консультации. Я понимаю, что страшно сделать первый шаг, но я тебе помогу. При регистрации на сервисе специальный алгоритм подбирает психолога индивидуально для тебя, с учетом сложностей, которые ты хочешь обсудить, удобного для тебя времени, пола, возраста специалиста. В анкете можно выбрать и метод терапии, когнитивно-поведенческая, психоаналитическая, гештальт-терапия и какие там еще вообще всякие разные еще бывают. В психотерапии очень важно создать безопасное пространство, где человек может открыться и поделиться своими мыслями, чувствами, переживаниями, чтобы пространство было комфортным. Ясно, многим своим психологам сделали видеовизитки. То есть можно посмотреть, что специалист из себя представляет, как говорит, что ему важно, так намного проще с первого раза попасть именно к тому,
которому будет проще открыться и чувствовать себя комфортно. Так что если тебя, как и меня, не покидает тревога, а синдром самозванца не позволяет гордиться тем, что я знал, что такое гинекология и до фильма «Барби», или, может, у тебя какие-то посерьезнее личные проблемы, не стесняйся, проходи по ссылке в описании и регистрируйся на Ясно. А с промокодом Стасик Карасик получишь скидку в 20% на первую консультацию. Сам прибывает. Но может быть твоя проблема в том, что ты боишься зубных врачей? Тогда тебе будет прикольно узнать, что робот-дантист провел свою первую операцию на живом человеке. Да, возможно, это еще стремнее. Но компания Perceptive из Бостона, которая разработала этого зубоврачебного робота, уверяет, что в плане надежности штука будет получше людей, которые делают ошибки, естественно. И процедура, которую сейчас для демонстрации сделал робот, подготовка зуба под коронку, заняла у него всего 15 минут. У врача-человека это отнимает вплоть до 2 часов и часто разделяется на 2 посещения. Сейчас процедура такая, что до начала работы автоматизированного врача живой врач сканирует рот пациента, делает 3D-модель, они вместе все обсуждают с лечимым, что будет делаться. А потом все, дальше за работу принимается вот эта вот штуковина, управляемая искусственным интеллектом. Ей, как я понимаю, только как-то ассистирует человек. То есть тут есть потенциал и ускорить, и сделать доступнее, и удешевить процедуру лечения зубов, что, возможно, для многих станет весомой причиной не бояться зубоврачебных клиник, а для многих в принципе их себе позволить. Лично я не совсем пока определился, вот мне было бы что спокойнее полечить зуб у робота за 10 минуток или там, по старинке с более человеческим подходом это сделать. Но если все, что обещают разработчики, правда, то у низкоквалифицированных зубных врачей, делающих какие-то более простые процедуры, остается буквально несколько лет, пока в развитых странах их не начнет заменять эта штука. Она еще не прошла всяких там проверок и сертификаций, на это потребуется еще дофига времени. Сам прибывает. А еще в мире в очень многих странах есть одна и та же проблема, не хватает учителей и врачей. И вот правительство Шотландии взяло яйца в кулак и решило, что надо решать эту проблему, и увеличило количество мест в медицинских университетах. И вообще всячески добавило бюджета для медицинского образования. И это дало свои плоды. В 2016 году Шотландия обучала около 4000 медиков. В 2022 количество студентов увеличилось до 5500, а в этом году достигло почти 6. И тут получился такой интересный очень момент. У них закончились трупы. Ну, дело не в том, что шотландские медики каннибалы, а просто на факультетах, где изучают хирургию, теперь не хватает пожертвованных для науки тел. В этом году учащихся на хирургов в университетах добавилось аж 285 человек, ну, в сравнении с предыдущим. А поставка новых тел выросла всего на 9 человек. Тел. Вот такая нестыковочка. В итоге хирургические колледжи вынуждены отменять практику, ну, непосредственно самую важную практику для хирургов. Я не знаю, что они теперь будут делать. Закупать трупы за границей. Наращивать производство трупов в стране. Сам прибывает. Надоели вопросы родственников и друзей. Когда же уже детки? Не беда. Появилось решение цена вопросика до $6000. И не надо покупать детей из Таиланда. Не надо даже содержать настоящего пузожителя. Что прикольно. Есть такое мега-криповое хобби, ну, по крайней мере, мне так кажется. Reborn Babies. Это когда люди гиперреалистично перекрашивают куклы младенчиков. Такое вот типа как занятие вархаммером или ганплой для девочек, только с лором настоящего человечества. Прикольно, одну такую куклу красишь и до конца жизни можешь оставлять машину на парковочных местах для семей. Просто оно там все время может на сиденье валяться, это фигня и все. Что? Под лобовухой положил. Чтоб все увидели, точно под лобовухой сложил. Да. У меня пропуск, смотрите, вот, пожалуйста. Так можно к бамперу привязать тогда вообще, чтобы точно видно было. И вот тут одна сингапурка, Андреа Ли, прям очень хорошо этим хобби промышляет. Делает по 26 кукол в год. Она в хобби всего 4 года, но уже прям мега-звезда. Ну, потому что чисто для сравнения вот так выглядят обычные Reborn Baby. И вот так у нее получается, согласись, реально получше. Еще более интересно в этом всем, что существует целый рынок
торговли этими детьми. Вот эти 26 кукол, что она делает в год, она их успешно продает и даже на заказ изготавливает. То есть, кто-то готов тратить на ее работы от $3000 за штуку. Сама она надеется, что ее деток, естественно, она их так называет, покупают чисто ради коллекционирования и для того, чтобы восхищаться их художественной ценностью, а не чтобы заменять себе настоящих детей. Но прямо в том же интервью сингапурскому телевидению одна из ее клиенток рассказывает, как, уходя на работу, ежедневно целует куклу в лоб, по возвращению берет на руки и даже спит с ней. Кроме уже упомянутых вариантов, наверное, могу предложить еще этих деток для пугания людей. Ставишь ночью на подоконник кому-нибудь и детский смех с колоночки вырубаешь. Пиши в комментах, какие еще могут быть применения у этих творений Андрей и. Желаю ей, кстати, успехов в творчестве. Она молодец и нашла себя. Сам прибывает. Много видов животных на Земле вымирают, и скорость этого вымирания увеличивается. И в целом нам вроде бы как может быть и пофиг. Тупые животные, надо было просто быстрее развиваться и становиться доминирующим на планете видом. Лошары, тогда бы вам не пришлось вымирать. Сами виноваты. Но нарушение естественных процессов в экосистемах может повлечь за собой такие проблемы, что с ними справиться может быть, прям реально очень тяжело даже нам, доминирующему виду. Поэтому в целом разумные люди пытаются сохранять и биоразнообразие, и не нарушать всякие налаживавшиеся миллионами лет климатические процессы. Это даже с экономической точки зрения целесообразней. А параллельно для подстраховки классно бы иметь и какой-то бэкап, архив с существующими хотя бы сейчас видами, чтобы при крайней необходимости можно было их восстановить в будущем. И вообще для многих научных вещей. Если хранилище с более чем миллионом семян растений из почти всех стран мира у нас сделано и продолжает пополняться на острове Шпицберген, где, просто не так энергозатратно поддерживать постоянную температуру минус 18 градусов, то никакого хранилища образцов животного мира у нас нет. И температура там, на самом деле, нужна заметно ниже. Поэтому большая группа исследователей под руководством Смитсоновского национального зоологического парка предложила сделать такое хранилище на Луне. И помимо очевидных проблем типа «Окей, а как вы эти генетические материалы туда будете доставлять?» Или там «Окей, а как это будет обслуживаться?» И вообще с точки зрения управления между странами, как это организовать? Или там «Окей, а там вообще-то гравитация меньше, как это повлияет на образцы?» Есть и ряд весомых преимуществ. На приполярных областях Луны температура опускается до минус 160 градусов Цельсия, то есть там почти не надо будет тратить энергию на охлаждение. Даже несмотря на то, что нужно морозить посильнее, чем в случае с растениями. Плюс там нет вулканической активности, лунотрясения достаточно слабые, и там не происходят всякие вооруженные конфликты между людьми. Пока что, по крайней мере. Поэтому сейчас задача проекта на многие годы вперед как раз придумать, как решать эти проблемы. В первую очередь они уже начали проводить эксперименты по заморозке генетического материала смешной этой рыбки. В том числе они потом его на МКС отправят, чтобы удостовериться, что, реально потом возможно это использовать через десятки лет для чего-нибудь. Ты знаешь, даже с современными технологиями уже мамонтов и додо почти клонировали. Нужен только, нормальный генетический материал для этого. Чтобы твой генетический материал всегда был в порядке, есть два способа это делать. Переходить по ссылке на сервис Ясно, а еще поддерживать этот канал на Бусти. У всех, кто поддерживает на Бусти этот канал, просто высшего класса генетические материалы сохраняются. Все. Пойду проверять, не скибидили мой туалет. Покаки.